Печь-камин Навара. Производитель ЛК. Страна происхождения Китай. Печь-камин средних размеров. Конструкция топки имеет двойные стенки, то есть футировку из чугунных плит. Плиты довольно-таки толстые, толщиной около даже больше 1,5 сантиметров. Имеется канал подачи кислорода вторичного дожига, также с регулировкой в очень необычном месте. Ручка находится вот здесь. Зуб-отбойник выполнен из чугуна. Решетка колосниковая имеет функцию сброса золы без открывания каминной дверцы. Имеется канал подачи кислорода на стекло. Ручка регулировки находится вот здесь. Необычная такая хромовая ручка. Смотрится довольно-таки стильно. Все ручки для регулировки выполнены из одного и того же материала. Вот этот вертушок, подача кислорода на горение через колосниковую решетку. Диаметр дымохода 150. Есть возможность установки как сверху, так и сзади. Сейчас померяем длину дров. Вдоль 30 сантиметров и поперек длина дров составляет чуть больше 40 сантиметров. При этом сам камин имеет габаритные размеры 55, глубину 42 и по высоте он 73 сантиметра. Еще раз общий план камина.